Работают фабрики, заводы, делают все новое, от того, что им наука помогает. А почему им наука помогает? От того, что ученые по ночам не спят, мысли кидают, идеи. А почему они идеи кидают? Да потому что я им по ночам спать не даю. Пою. А почему я пою? Да потому что я пью. И не могу, и буду пить. Так вот скажи мне, друг мой, имею ли я право, учитывая все это, хоть один день не пить? Никакого. Не имею.